Зуза, когда у тебя день рождения? Зуза, где ты, Маш, у Уже скоро мой день рождения в июле. Юж мам, у в липцу. У моей девушки тоже день рождения в июле. U mojej siostry w Augustie, a u mojego brata w Syntebrie. Moja dziewczyna też ma urodziny w lipcu, moja siostra w sierpniu, a mój brat we wrześniu. А у тебя когда день рождения? А ты, кiedy маш родины? Мой день рождения в январе. Я мам уродине в стычню. Как и у моей старшей сестры, но она не любит свой день рождения. To tak, jak moja starsza siostra, ale ona nie lubi swoich urodzin. Почему? Dlaczego? to on Bo są na początku roku. U jej jednokursnic dni rodzenia w aprile, w maju, w noiembrze i w grudniu. Jej koleżanki mają urodziny w kwietniu, w maju, w listopadzie albo w grudniu. Моя сестра говорит, что она всегда самая старшая. Моя сестра говорит, что она всегда самая старшая. Зуза организовывает восемнадцатилетие дома. Зуза организует 18 уродины в дому. Я делаю 18-летие. Приглашаю вас всех. Роби осемнадцатка. Запрашам вас всех. Мы организовываем день рождения для нашей однокурсницы. Organizujemy przyjęcie urodzinowe dla naszej koleżanki. Kiedy ty Kiedy robisz imprezę? Wy ustawiajecie szaćbę, tylko zakluczacie brak? Urządzacie wesele, czy tylko bierzecie ślub? To przygłoszenie na brak zaczytania Anny i Szymon'a dla jednokursników z uniwersytetu. To są zaproszenia na ślub Anny i Szymon'a dla kolegów ze studiów. Наконец я купил отличный подарок для моей девушки. В конце купил им светный презент для моей девчины. Наш сосед передает привет моей бабушке и моему дедушке. Nasz sąsiad zawsze przekazuje pozdrowienia dla mojej babci i mojego dziadka. Ja должен kupić podarek dla маленького rybionka naszej cioci. Muszę kupić prezent dla małego dziecka naszej cioci. Приглашаю на день рождения моих знакомых со школы. Запрашиваю на уродины моих знакомых со школы. Кого вы пригласили на бракосочетание? Кого запросили на слюб? Мы хотим пригласить вашего ребенка на день рождения нашего сына. Хотим запросить ваше детско на принятие уродинова нашего сына. Томек пригласил вчера свою девушку на концерт. Tomek zaprosił wczoraj swoją dziewczynę na koncert. Mój pań zawsze darit mnie biżuterię po okazji naszej годовщины. Mój chłopak zawsze daje mi biżuterię z okazji naszej rocznicy. Эля получила от своего мужа цветы по случаю пятой годовщины брака. Эла достала от своего мужа цветы с озази пятой годовщины брака. Знакомые организовали для меня вечеринку по случаю двадцатилетия. Znajomi zorganizowali dla mnie imprezę z okazji dwudziestych urodzin.